Потом вы начнете чувствовать людей, у кого есть вот эта нечистая сила. Прям подходят, эти люди воняют. Хотя они могут чисто одетыми быть. В костюмах, в галстуках, просто все такие чистые прям. И они воняют очень сильно. Но воняют это не люди, это вот эта нечистая сила воняет. У нее есть запах у этих существ, которые завладевают сознанием. Они очень вонючие. Но это можно почувствовать, когда рецепторы вонятельные, чистые. Да, вы будете их чувствовать. На расстоянии прям будете чувствовать. Я один раз ехал в поезде, и у меня голова болела очень сильно. Я лежал на второй полке, у меня температура поднялась, и в жар меня начало бросать, в общем, и я просто, ну, я понимал, что это идет чистка, ощущение идет какое-то сильное, что долго санкиртанил, недели 3 каждый день, и какое-то ощущение пошло в конце уже. А внизу лежал человек, который только что при мне со своей компанией, вот их трое в купе, и я четвертый, они часа 3 или 4 без остановки просто пили и ели мясо, разное причем. И потом легли спать все, уже ночь. Я не могу уснуть, голова болит. А еще не могу уснуть, потому что вот этот внизу подо мной, который лежит, он храпит на весь поезд. Вернее, на весь вагон. Потому что люди в других купе говорили там, толкните его. Его толкали, там кто-то там вот это. Ну, он опять первый раз опять храпел. Просто храпел. А мне невыносимо, мне и так голова болит, мне так плохо. Еще вот этот, Я говорю, Кришна, что делать? Он говорит, ты знаешь, что делать? А я раз задумался. Так, это вообще кто храпит-то? Ну, вот я в иллюзию попал. Я думал, что человек храпит. А мы же знаем, кто храпит. Это существа. Они попадают туда, в желудок, кишечник, и у них там пир, если человек наелся, они вот этим голосовым вот этим прибором создают храп для того, чтобы звать в гости на обед, на пир. Это да, я не знаю, сколько это, может, лет 15 назад было. И тогда я понял, это же не он храпит, это там пир просто. И у меня куртка здесь висела. И в куртке я всегда вот здесь в кармашке возил пакетик сухого навоза. Я понял, как закончится весь праздник там. Я залез, достал этот пакетик, расклеил его, щепотку взял, посмотрел, чтобы никто не... Все спят нормально. Как думаете, куда я брошу? Нет, пир-то не во рту, пир-то здесь. Я прям на живот через одеяло, он укрытый был, просто на живот бросил. И сразу же в эту секунду и тишина. И только там голос чей-то в каком-то купе. Слава Богу. И он больше не храпел. Потому что эта энергия пробивает насквозь всякие одеяла и кожу, и кости, все пробьет. И они не могут терпеть эту энергию. Они сразу ушли просто. Пир закончился. Да, и он так и не храпел больше. Такая реальность. Мы просто забыли это. Эта культура была потеряна. Пришла демоническая культура. Ешьте коров, и вы будете здоровы. Вот иллюзия какая.